Моя история прошла проверку временем. Приключилось это много-много лет назад. И с тех пор, каждый раз, когда мне удается ее рассказать, люди сначала смеются, а потом крепко задумываются над тем, насколько ненадежен может быть человек. Я тогда еще молодой был, веселый и смелый, но и работящий, этого не отнять. Больше 3 десятков лет отработал геологом. Историй разных накопилось не счесть, но это самая эмоциональная. А дело было так. В тайге был разбит лагерь специалистов, занимались своими прямыми обязанностями, работали с утра и до темна, а темнеет в тайге рано и быстро. И вот пробыли они там уже с неделю. У меня как раз только закончился отпуск, и я получил указание присоединиться к бригаде. Поехал, прибыл на место, осмотрелся, знакомиться не пришлось. Все свои. Сели обедать, и тут наш новенький, тот, что лишь в начале сезона к нам перевелся, и стал мне рассказывать. В этих краях гуляет волк. Один-одинешенек. Близко к людям не подходит, но следы его видели неоднократно. Потому и не подходит, что мы, свиньи, в его владение влезли. Отвечаю ему. Топаете, кричите, шумите. Ему же невдомек, чего это его дом родной уничтожают. Вот и бродит. Нет, я серьезно, продолжал новенький Миша. Он ходит рядом. Мы все следы видели. И все в один голос говорят, что ты отличный охотник. Пойдем-ка стрельнем его. Представь, еще и за шкуру денег заработаем. Я немного посомневался, а потом согласился. Тем более, что ружье мне предоставили вполне приличное. А себе Мишка взял мелкашку для дичи. Пошли мы, точнее повел меня новый сотрудник туда, где следы видал на медне. Покружились мы недолго и таки нашли серого парня. Большой волк склонился над добычей. Было уже не разглядеть, но мне показалось, что хищник доедал зайца. Трапеза хозяина тайги была зрелищем поистине завораживающим. Он не сидел и не лежал, а стоял на 3 лапах. 4-я, левая передняя, служила упором. Волк держал ею остатки пищи, понемногу откусывая, смахивая головой назад и вправо, и в попыхах пережевывая 2-3 раза кусок. Глотал его и тут же откусывал новый. Это занятие поглотило волка полностью, и он ничего вокруг себя не видел и не слышал. «Наверное, давно не ел», – одними губами прошептал я Михаилу. Он кивнул. Потом указал пальцем на мое ружье, мол, держи его на мушке. Я в ответ указал на его мелкашку, мол, тоже не плашай. Мы обошли за деревьями, я пригляделся, где и как лучше стать. По итогу я ставил Мишку за широким стволом сосны, сам же продвинулся чуть дальше, прошел еще 4 метра и тоже притаился. Волк не прекращал свой обед и даже ухом не повел. Я последил за его равномерными движениями. Прицелиться было несложно. Мы наполовину словами, наполовину жестами договорились с коллегой, что я делаю основной выстрел, а он потом из своего оружия добивает животное, если это понадобится. Мы заняли свои позиции, я навел ружье, успокоил дыхание и нажал на курок. Замер. Ничего не произошло. Раздался щелчок и больше ничего. Но в тишине леса и при таком нервном напряжении он прозвучал как взрыв. Естественно, на самом деле это был не очень громкий звук. Я увидел, что волк пошевелил ушами, улавливая источник звука. Даже на секунду оторвался от трапезы, поглядел впереди себя и принялся есть дальше. Я выдохнул и подготовился ко 2-му выстрелу. Прицелился, подождал мгновение и нажал на курок. Громкий хлопок разнесся по лесу. Я услышал, как захлопали крылья испуганных птиц где-то высоко. Волк подскочил и мигом скрылся за деревьями. Я промазал. «Вот незадача», – обратился я к Михаилу. «Ему еще не пора. Тайга его нам не отдает». Я повертелся, но моего коллеги нигде не было. Я огляделся – никого. Пытаясь понять, что происходит, я вспомнил, что после моей осечки услышал какой-то шорох с той стороны.
но был слишком сосредоточен на своем деле, чтобы отвлекаться. Получается, он что, сбежал? Сам себе не веря, произнес я вслух. Дорога к лагерю была не близкой. Мне пришлось преодолеть несколько залитых утренним солнцем опушек, пройти мимо стен больших и маленьких деревьев. Подойдя к лагерю, я был немало удивлен реакцией людей на меня. Ольга Степановна, наша старшая коллега, сидела с красными от слез глазами. Мужчины были менее эмоциональные, но на их лицах читалась печаль. Увидав меня, все очень удивились. Степановна сорвалась с места и побежала меня обнимать. Я все еще был в смятении. И лишь через несколько минут я, наконец, силой вынул из товарищей объяснение происходящему. Сразу же после осечки Миша рванул к лагерю. По пути, скорее всего, услышал мой выстрел и, думаю, еще пуще припустил между деревьев. На базе он весьма художественно расписал, как волк бросился на меня и перегрыз мне горло. А я из последних сил, защищаясь, еще один раз выстрелил. Вот такие огромные глаза и шикарная фантазия была у его страха. На следующий же день парень уехал в город, а после мы узнали, что он перевелся на другое место работы, не смог вынести стыда от ситуации. Вот так и доверяй людям. Тайга ошибок не прощает. Я мог и вправду лишиться жизни, если бы понадеялся на Михаила. Но в тот момент судьба распорядилась совсем по-другому, и слава богу, что все обошлось.